Бабушка имеет право получить новый бюллетень, а ту бюллетень, которую она проставила неправильно галочку, не так, как она хотела, ее погашают. Самый главный человек на выборах – избиратель. Это золотое правило на семинаре звучит периодически. При этом лекторы отмечают, что наблюдатели являются важными участниками процесса, ведь от них зависит прозрачность и легитимность голосования. Это первый день обучения для более 40 наблюдателей Назрановского района. Народным контролерам подробно разъясняют их права и обязанности. Процесс обучения включает в себя 2 дня. Мы им сегодня объясняем, как должен себя вести наблюдатель, как реагировать на любые ситуации. Он должен сделать все, чтобы права избирателя были защищены. Все рекомендации наставников обучающиеся фиксируют в блокнотах. Многое делится, слышат впервые. Так Тайхан Цичуева не знала, что может присутствовать при составлении протокола об итогах голосования. Намерена обязательно воспользоваться этим правом. А попробовать себя в роли наблюдателя решила, чтобы лично убедиться в честности выборов. Я очень много раз это слышала, что выбирают своих, что делают потасовки, все такое. Поэтому решила сама, в свою очередь, посмотреть, как это делается. И решила от начала до конца посидеть и посмотреть, что на моем участке будет все правильно. Перечень прав наблюдателя достаточно обширен. Можно знакомиться со списками избирателей, находиться в помещении для голосования, наблюдать за выдачей избирательных бюллетеней, присутствовать при проведении голосования и подсчете голосов, делать фото и видео, не нарушая тайны голосования. А нельзя контролеру выдавать бюллетени, расписываться за голосующего, нарушать тайну голосования, препятствовать работе комиссии, агитировать. За это могут попросить удалиться из помещения. Насколько хорошо озвученную информацию усвоили собравшиеся, наставники будут проверять уже во второй, заключительный день курса. В процессе обучения многие из них записывают, фиксируют для себя в качестве конспектов весь этот материал, потому что мы вопросы задаем по правам, по обязанностям, и мы понимаем, кто из них умел слушать и слышать нас. Очень важно в этот день, чтобы наши выборы были максимально прозрачными, чтобы не было вот этих сомнений. Я считаю, что муниципальные выборы одни из самых сложных. Обучающие курсы Общественная палата провела уже в Малгобеке, Малгобекском районе, Сунже, Сунжинском районе. Остались Назрань и Назрановский район. Студенты, педагоги, слесари, бухгалтера, домохозяйки. Среди общественных наблюдателей люди разных профессий и возрастных категорий, но объединяют их общие качества – ответственность и неравнодушие к чистоте голосования. Как таковой сложности нету, все очень легко дается, знания очень интересные. Надеюсь, в дальнейшем они для меня пригодятся. В день выбора в регионе откроют 142 избирательных участка. На каждом из них за процессом голосования будут следить по 2 общественных наблюдателя. Всего до начала выборной кампании Общественная палата намерена обучить около 300 человек. Напомним, 10 сентября в России пройдут голосования в рамках одной федеральной и 45 региональных избирательных кампаний. В этот день в Ингушетии будет распределено 476 депутатских мандатов. Диана Дударова, Сулейман Костоев. Новости 24.